Пустячок. А все мы веселые друзья, мы друзья, мы друзья. И поссорить нас нельзя, да. А ты кто такой? Я лягушонок. Дай дружить с нами. Идем гулять. Давайте лучше купаться. Плывите сюда. Мы не умеем плавать. Мы утонем. Ну куда же вы годитесь? Вы трусишки. Нет, мы не трусишки. Мы будем плавать. А мы все-таки плывем, мы плывем, нашу песенку поем, мы поем, да. Лягушачьим стилем, брат, стилем, брат, стилем, брат. Я плыву быстрее вас в 10 раз, да. Вернитесь назад! Убрать паруса! Цыпленок за бортом! Земля! Земля! Мы спасены! Мы спасены. А цыпленок погиб. Не хнычь! Перестань! Цыпленок тоже мог спастись. Его надо искать! Ну где искать? Как? Я найду цыпленка. Только не мешайте мне. Что с ним? Он сошел с ума!
это не червячок. Это я была червячком, а теперь я бабочка. Вот теперь я полечу, полечу, полечу. И цыпленка разыщу, разыщу, да. Эй! Эй! Помоги мне! Ай, я плыву. Куда? Не пищи! Я отвезу тебя домой! Я не хочу домой. Я скучаю, я грущу, я грущу, я грущу. Я к друзьям своим хочу, я хочу, да. Наконец-то я нашла тебя. Кто вы? Я бывший червячок. Как долго? Я не могу больше ждать! Нашу дружбу не разбить, не разбить, не разбить. И водой нас не разлить, не разлить, да? Молодец, цыпленок, ты герой! А этот пучеглазый говорил, что ты плавать не умеешь. Он во всем виноват. Подговорил нас плавать. Что вы? Он спас меня. Мы обидели лягушонка. Его надо догнать! Он простит нас. Аврал! Поднять паруса! Есть! Поднять паруса! Я вижу лягушонка! Полундра! Щука с левого борта! Полный вперед! Есть! Полный вперед! На земле